куда нацелен луч заката. Огромным облаком объятый, мир полон тайною одной. И как же мелки, как ничтожны все наши замыслы и сны. В одном огромном сердце Божьем мы все сейчас помещены. И перечеркнуты границы сейчас во всех один закат. Осталось только пробудиться и молча встретить Божий взгляд. И нам вовеки не понять ни высших замыслов, ни целей. И вновь приходит благодать, как только мысли присмирели. И вновь приходит тишина, как вздох глубокий, без причины. И зелень леса пронзена огнем зардевшейся рябины. Как будто мы вошли в костер, и в нем горим, и не сгораем. И края нет, сплошной простор. И мы уже за нашим краем. Как бы завеса вдруг снята, открылась самое святое, не просто рядом красота, мы сами стали красотою. Такой в душе у нас прибой, любви такое бескорыстье, и кто отделит нас с тобой от этих чуть дрожащих листьев? И кто придумал, кто сказал, что я не лист, не ствол, не птица? И потому бежит слеза, что нам в себе не уместиться.